Хоча б раз у житті робив спроби сходнути, відмовитись від продуктів, які не несуть користі, змінити режим харчування знає, що це складно не тільки з точки зору фізіології, а й психології. Нікому не подобається обмежувати себе у тому, до чого звик з іншого боку, великий психологічний дискомфорт спричиняє і незадоволеність зовнішнім виглядом. Потрібно шукати баланс, що необхідно врахувати на шляху до стрункості, аби досягти бажаного результату, розповість наш експерт, дієтолог, фітнес інструктор Дар'я Сульженко. Якщо ми говоримо психології стройності, психологии похудения, здесь нам нужно выделить несколько моментів. есть Это общеизвестный факт, что каждая женщина хочет ощущать себя привлекательной, красивой. И, естественно, лишний вес, ожирение, оно сказывается на внешнем виде, сказывается на психологическом состоянии и на каких-то экспрессивных повадках, на мимике, на походке, что негативно влияет на качество жизни в целом. Ну и вот почему, вот, вроде бы казалось, прекрати просто есть и начнешь худеть. Но по всему миру эта проблема остается. Женщины борются с лишним весом в фитнес-клубах, применяют всевозможные диеты, иногда очень пагубно, которые влияют на здоровье. Здесь просто нужно понять для себя, что причиной переедания могут быть такие факторы, как стрессы, такие факторы, как личная нереализованность, какие-то проблемы в отношениях между мужчиной и женщиной, в отношениях в семье. И тут нужно именно найти причину в корне, решить ее. То есть для того, чтобы избавиться от переданий, от лишнего веса, иногда нужно просто найти проблемы в себе, решить какие-то проблемы отношений, психологические проблемы. И тогда сама собой проблема передания лишнего веса очень часто решается. В западных странах считается совершенно нормальным обращаться к помощи психолога. У нас пока, к сожалению, общество к этому не дошло. Это как-то пока дико. Как-то привыкли там справляться с подругами, с родными. Да? Вот, но я считаю, что все-таки иногда консультация психолога – это довольно полезно. И особенно, что касается таких проблем психологических, психологии похудения, это имеет место быть. Если вы измените свое отношение к себе, к своему телу, будете относиться к нему более внимательно, к своим ощущениям, не будете себя наказывать, корить за какие-то переедания, за лишнюю конфету, то в конечном итоге вы придете к гармонии внутренней в себе и достигнете своих результатов. Внутренняя гармония, прагныйня измен и вера у позитивный результат обязательно помогут достигнуть поставленої поставленной мети вірте у власні сили, шукайте мотивацію, будьте стрункими, привабливими, а головне – здоровими.